синий трактор представляет. В одной черной-причерной баночке жила-была большая черная-причерная клякса. В этой черной-причерной кляксе жила-была черная-причерная. Ну, пусть будет не так страшно. Жила-была маленькая черненькая мышка. Правильно, мышка черненькая, летучая мышка. Нет, это вообще была не страшная сказка, а веселая. Ну хорошо, в одном большом зеленом при зеленом болоте жил-добыл. Пяу, пяу, пяу. Ну хватит. Маленький зелененький крокодильчик. Нет, он был не маленький, а большой. И не зеленый, а белый. А вот и нет. Белых крокодилов не бывает. Даже словосочетания такого нет. Белый крокодил. Вот странно-то. И словосочетания такого нет, а я почему-то есть. Да нет же, все было не так. Это совсем другая сказка. Вот как все было. В одном синем-пресинем море жил-добыл синий-пресиний трактор. Правильно, синий трактор. И не в море, а просто так жил себе, поживал. Бибип. Жил, поживал, землю копал, не уставал, всем помогал. Бибип. Ну я поехал. Эта сказка, похоже, уже закончилась, а мне надо успеть в другую сказку. Ну все, пока. Бибип. Эй, подожди, подожди. Ну вот, уехал. А как все хорошо начиналось. Догоняй. Малыш, тебе понравилась эта песенка? Здорово! Давай смотреть дальше. Нажимай скорее на эти картинки. Малыш, чего же ты ждешь? Нажимай! Ну вот.